Всем привет, друзья, с вами Легендер. Сегодня мы с вами поиграем в игру Метель. Мы сегодня с вами попробуем пройти Эмили. Да, Эмили. Сегодня мы ее попробуем пройти с такой концовки, где нас с вами спасает Макс. Хочу, чтобы нас спас Макс, типа... так. Давайте, наверное, сразу вызовем маньяка. Что за шум? Так. Надеюсь, он ничего не заметит. Да, ничего не заметит. Типа я ничего не заметил. Да. Да давай же быстрее, боже мой. 371. Ага. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Ага. Чтобы он меня споймал. Ага. А Слабека еще никто не споймал. Так. Погоди-ка. Здесь кто-то был? Что такое? Как ты это понял? Ну, вроде все на месте. Фух, все. Так, ребят, погнали, открываем. Так. Вроде все нормально, он сказал. Так, погнали. 371 же, да? 371. Да, все. А тут как раз ручка. Это прикольно. Так, ну мне кажется, мы с вами пройдем за 15... Подожди, я выключу. Да, выключил. Так, все, погнали. Открываем. А вот сейчас, ребят, будет самая сцена. Сейчас мы с вами... Я не знаю, мы с вами успеем все сделать. Я очень сильно волнуюсь. Так, ждем. Ждем. Нет! Что за шум? Быстрей. Ребят. Так. Не переживаем, просто идем. Давайте. Фух, ребят, я успел. Это просто... Это было страшно. Это просто. Так, давай. Так, он уходит относить посылку. Так. Погоди-ка. Ты вот он. Здесь кто-то был? Как ты это понял? Ну, вроде все на месте. Господи, я чуть не не пересрался. Фух, пацаны, я не знаю, это просто. Все, он... Так, тут открыто. Тут была всегда... Так, ребят. А сейчас мы с вами пойдем... Сначала мы обчистим его комнату. Так, здесь ничего нет. Все, можем сразу идти. Сразу мы с вами, ребят, проверяем, что тут есть. Так, погнали, наверное, в другую комнату. О, ножницы. Ключи. Открываем. Предохранитель. Ага. Нам нужен предохранитель. Хорошо. Открепляем. Так, ага, газ. Ага. Так. Нет питания. А тут, скорее всего... Что Ой, за черт? пацаны. Ой, нет, тут было открыто. Так, ребят. Все идет пока что как от зубков отскакивает. Так. Бархатные Подходит. тяги, ребята. Та-да-да-да. Уф, кефтеме.
Так. Вроде все на месте. Вы видели, какая у него была походка такая? Видели? Это просто. Так. Так. Фух, так, ребят, теперь нам надо открыть вот эти вот штучки. Заклепки, как это называется? Так, предохранитель. Ага, окей. Сейчас мы с вами... Сейчас мы с вами... Ага, все, ага. Сейчас, не знаю... А, все, это банки, ага, может быть. Может вот так, да? Горячая пар. Горячий пар. Ага. Горячий пар. Как же нам с вами его отключить? Ведро, боже. Сейчас мы с вами, ребят, сейчас как сигмы пройдем. Так. Так, набрали с вами водички. Закрываем. Так. Водичку вливаем. Угу. Теперь, ребят, нам надо самый главный момент. Нам надо с вами... Давайте, наверное, все обратно вернем. Так, вроде все. Так, вроде все я сделал. Теперь нам надо, ребят, его позвать, чтобы, типа, он заглянул в этот, ну, типа, компрессор включить. И потом забежать в его комнату и набрать масло. Твою же. Что за черт? Так, все сделали. Фух, это просто. Фух. Давай. Долбаный компрессор. Так, сейчас он должен зайти. Так, мы вроде набрали. Так. Так, ребят. Здесь кто-то был? Как ты это понял? Вроде все на месте. Фух, так. Вроде мы с вами набрали масло. Сейчас он уйдет, и мы с вами продолжим убегать. Чтоб нас спас Макс. Так, красиво. Так, мы идем обратно. Ага. Ага. Отбегаем. И сейчас мы обратно. Все. И сейчас, так как я помню, 24, вроде бы вот так, да? Так как я помню, вроде бы надо вот так вот. Я не помню даже. Чи вот. Или вот так, я не... Да. Что там шумишь? Да, сейчас он должен спасти этот, Макс. Значит, должен спасти Макс, ребят. Так. Кто это там шумит? О, вот сейчас будет этот момент. Так, он идет, получается, к Максу. Сейчас он идет к Максу, и мы с вами, получается, убежим. Все, он ушел. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Так, ребят. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Открывай дверь.
Так, вот мы выламываем дверь у Макса. Ждем. Боже, давай быстрее, Макс, давай. Да, он приехал. А, нет. Ага! Так, Где ты, черт возьми? он его потерял. Ах ты, тварь! Ого. Это из-за тебя он сбежал! Давай, Макс. Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Давай, давай, давай. Давай, Макс. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Вот, Макс. Ага! Давай, бегом. Спасибо. Спасибо, Я Макс. думала, не Макс, выберусь отсюда. спасибо большое. Скорее бежим подальше от этого места. Пойдем, пойдем, Макс. Макс. Побежали. Фух, ребят, мы с вами прошли эту игру. Ой, пока никого нет. Мы прошли метель за Эмили, где нас спас Макс. Было сложновато, но было прикольно. Ну, если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Ну, а с вами был Легендер. Всем пока-пока.